Oh, right, guys. Today we are gonna be reacting to when I first found myself on a plane among Russians. I thought that they will delete me. Let's jump in and see what's going on here, guys. Всем привет! Иногда у меня такое ощущение, что некоторые русские видят Россию глазами Запада. Да. Помните, когда я вам говорил, что моя семья не хотела, чтобы я приехал в Россию? Да. Потому что мы в Камеруне, у нас в основном только западные СМИ. Типа BBC, CNN, ABC, там, France 24, TF1, ну, все эти западные СМИ. Вот. И так как они нам представляют Россию, просто ужасная картинка. Говорят, что в России только мафия. В России там, если ты иностранец, особенно если ты нигер, черный, на улице просто тебя убивают. Показать какие-то картинки. О, сегодня еще убили сколько темнокожих там в России. Вот. Какие картинки? Что там просто... Поэтому, когда я решил приехать в Россию, мне надо было быть смелым. Я говорю с тобой, чувак, быть смелым. Да? Ты мужик. Я так говорю с собой. Надо было собрать смелость. И когда я говорю своей семье, что я решил приехать в Россию, они просто мне говорят: Патрик, ты уже устал жить, что ли? Или тебе психолог нужен? Они не поняли. Да, они типа уже там, вот, брат уже все. Вот, все-таки я принял решение. И, смотрите, я вам сейчас расскажу настолько ужасно, или настолько ужасная эта картинка, которую нам представляют про Россию. Вот. Когда я уже получил визу, купил билеты, у меня пересадка в Стамбуле. Значит, у меня саморейс с Яунде это столица Камеруна, с Яунде до Стамбула. Когда я сел на самолете, там есть и своих, черные тоже, и белые, и все. На самолете я сидел там, релакс, на расслабленный. Но, приехав в Стамбул, у меня это первый раз я на самолете. И Стамбул там большой аэропорт. Я потерялся. В конце концов, я успел найти выход самолета. Я зашел в самолет, я был последним. Когда я зашел, там только белый. И поскольку я знал, что у нас с Стамбула до Москвы, я предполагал, что в самолете только русский. Когда я зашел, так смотрели на меня так. Вы знаете мысль, которая пришла мне в голову? Они сейчас тебя убьют. Dang, вот. Really? Dang, that's a harsh expression. I don't know about that. That sounds like they wanted to assassinate you. I don't think so, man. I think back then you probably were too much into your mind. Я не преувеличиваю. Они сейчас тебя убьют. Тебе конец, Патрик. Вот что я... Вот мысль. Понимаете, мысль это не какая-то вещь, которую ты думаешь. Я не думал. Зашел рефлексная мысль. Да? Тебя убьют. Русский. Все. Понимаете, настолько... Что, понимаете, картинка, которая... Если я сам в шоке от такой картинки. Как я могу зайти в самолет, вижу там люди, пиво, которые приходят у меня в голове. Это что? В голову. Это что? О, сейчас тебя убьют. Да. Вообще да. Сейчас смешно. Но тогда это было ужасно. Я был в таком состоянии. Я потихоньку искал свое место. Я сидел, просто молился. Вы знаете, обычно, когда люди сидят там в самолете, они молятся, чтобы была гладкий полет, чтобы все было безопасный полет. А я про полет даже не думал. Я молился, чтобы никто
меня не тронул. Я молился, чтобы меня не убили. Вот так. Понимаете? Но, наверное, моя семья тоже. Они молились за меня, когда я был в России, чтобы никто меня не убил. Потому, картинка, которая у нас есть про Россию, понимаете? Но, когда я приехал в Россию, мне хватало 30 минут. Может быть, даже меньше. У меня страх просто улетел. Я встретил настоящих русских. Настолько добрые они были, настолько гостеприимные. Понимаете, такой контраст. У меня там картинка, которую нам представляют. You know, I'm glad that he went to Russia. You know what? Because sometimes people don't want you to experience certain things, right? Because they're afraid of themselves. So I'm glad that he went to Russia by himself to experience that. You know, I'm glad. Because then he would just go through his entire life wondering, what if, right? В Камеруне, который Запад нам представляют, и реальность в России. Мне хватало 30 минут, меньше даже, чтобы понять, что это ложная картинка. Вот. Понимаете, моя семья, они уже отреклись от меня. Они уже там, наверное, уже меня похоронили. Да, потому что я в России, понимаете. Но спустя несколько месяцев, несколько лет, я на Фейсбуке выкладываю свою жизнь здесь в России. Они были в шоке. Они, ничего себе. Общался, у меня там брат, когда я общаюсь с братом в США, сестрой там, сестрой во Франции, они в шоке. Даже сестра мне говорит, наверное, надо тебе посетить там в Россию, надо тоже своими глазами видеть Россию. Понимаете, сейчас они готовы даже посетить Россию. И я общался 2-3 года назад, 4 или 5 лет назад. Общался с братом, двоюродным братом. Он в Марокко. Мы общались в Facebook или Skype, или это не суть, но по видео. Он мне говорит, общались, а потом мне говорит, Патрик, я вижу твой Facebook, ты там ты где вообще? Я ему говорю, что я в России. Он мне говорит, нет. Он мне говорит, нет, это не в России. Я говорю, что это в России. Он мне говорит, все эти белые люди, с которыми я тебя вижу, это русские? Я говорю, да, это русский. Он был в шоке. Я вам говорю правду. Он был в шоке. Говорит, yeah, I can imagine with all that propaganda. I'm not I'm not in the side of anybody, right? I'm just here to just basically react to a lot of these videos, right? But that's what happened. A lot of people, they see mainstream news and they just develop some kind of opinions about a lot of things. So I can imagine his family literally just getting some opinions from just news sources, right? Все, что нам говорят про Россию, это какой-то ложь. Я говорю, брат, я тут. Я тебе говорю, все, что ты видишь, это моя реальная жизнь. Я ничего... Понимаете? А здесь, мне кажется, что некоторые русские, которые родились здесь, в России, они также видят Россию таким образом, как я видел, когда я был в Камеруне. И вот, я как человек, который был вне России, видел Россию как иностранец, видел Россию как другой человек, как меня представляли. А потом я приехал в Россию, и сейчас вижу реальность. Я могу сравнить. Понимаете? Я сравниваю, я вижу, что большой контраст. И поэтому я не могу понимать, как некоторые русские говорят, как те люди, которые живут в Камеруне, которые живут где-то, которые столько слушают про Россию. Понимаете? Да, я понимаю, что в России не все гладко. У нас здесь есть проблемы, везде есть проблемы. Но есть много плюсов в России. Почему вы не можете открывать глаза и смотреть на плюсы?
Они только там обращают внимание на эти маленькие там минусы, которые там. Открывайте глаза, смотрите, как прекрасна Россия. Нет, я не преувеличиваю, я не фанат. Это не фанатизм, это реальность. Понимаете, Россия изменила мою жизнь. Я вам говорю правду. Старайтесь, те, которые всегда говорят, те русские, которые всегда говорят плохо про Россию, старайтесь смотреть Россию глазами русских, а не Запада. Good for him, man. I mean, that's his new home. I wish him all the best, man. That's all you can do. Wish him all the best, and hopefully he's got family. And I think he got married too, man. Like, hey, keep it up, man. You're doing very good. There's a lot of people that go to Russia. They find very good lifestyle over there. I'm glad that's the case, man. But you guys from Russia, let me know in the comment section below if he's telling the truth or he's lying or he's coping. I would love to hear you guys' opinion. Meantime, I'll see you in the next one.